Третье место. Бассенж. Еще одна древняя порода собак, но родом уже из Южной Африки. Их знали и любили еще египетские фараоны, считая их оберегами от злых духов. У бассенджа компактное подтянутое тело, загибающееся кверху хвостом и острыми ушками. Независимо от окраса, у них всегда в белый цвет окрашены лапы, конец хвостика и грудь, а также иногда воротник, отметины на голове и ноги в целом. Но это всегда вторичный цвет. Основной окрас – это насыщенно черный или рыжий, иногда трехцветный, а иногда в полоску. Но главная особенность – это полное отсутствие способности лаять.